Канал «Творчество для всей семьи» принимает участие в проекте «Хоровод ремесленников». Тема дня – копилка. Сегодня я покажу, как сделать забавную копилку в виде котика, а в конце вы увидите копилки других авторов. Я нарисовала и вырезала простой силуэт котика. Перенесла его на тонкий картон от упаковки. Укрепила малярным скотчем и оклеила по периметру полосками газеты. Когда окончательно высохло, размечаю дно копилки. Внутрь лучше всего насыпать опилки или любой другой сыпучий материал для придания объема. Покрываю всю заготовку тонким слоем папье-маше. В этой работе вы можете использовать любую другую самозатвердевающую массу для лепки. Подойдет и соленое тесто. Если вы делаете не копилку, а просто фигурку, то один уголок стоит оставить и не закрывать его, чтобы через него высыпать содержимое, а затем закрыть. Размечаю места для отверстий. На этом этапе я просушила заготовку, но это совсем не обязательно. Все зависит от массы, с которой вы работаете. Приступаю к лепке деталей. После того, как заготовка окончательно просохла, можно открывать отверстие.
Для заглушки из тонкого картона вырезаю окружность чуть больше, чем вырезанный из дна кружок. Из плотного картона вырезаю 3 кружка того же диаметра, что вырезанный из дна кружок, и склеиваю из них сэндвич. Склеенный сэндвич необходимо подогнать под отверстие, так, чтобы он плотно в него входил. Всю заглушку оклеиваю тонкой папиросной бумагой в 1 слой. При необходимости заготовку можно ошкурить. Окрашиваю заготовку акриловыми красками.
Сердечко решила украсить вот таким штампиком. Использую трафарет, который я купила на Алиэкспресс. Покрываю заготовку акриловым лаком в 2 слоя. Если вам понравилось это видео, поддержите его лайком. Огромное спасибо за ваши теплые комментарии, за подписку на канал. Не забывайте включать колокольчик, чтобы не пропустить новые выпуски. А сейчас посмотрите еще несколько копилок других авторов. Ссылки под этим видео в описании.